Покажешь еще фотки детей? Нет, не сейчас. И знаешь, тебе лучше прикрыться. Не будь занудой, Грег. Я вовсе не зануда. Оденься. Отстань у меня, Эдди. Прекрати. Ёжик, спрячь колючки. Ну давай, злобный папочка. Энди. Злобный папа полетели на Гавайи. Нет, Энди! Энди, отдай телефон! Что, нужен? Да, мне нужен. Тогда хватит, нагони. Энди, это не смешно. Давай купаться. Энди, это не бассейн. А он с подогревом. Там глубоко. Нет, это яма. Не вздумай, там только грязь. Успокойся и оденься. Энди, нет! Так нельзя. Нельзя бросаться чужими телефонами. Ты монстр! Энди, все уже, хватит! Уймись! Ненавижу! Прыжок ласточкой! Гей! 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 Папа! Зачем здесь яма? Где мои внуки? И где весь народ? У Кевина. Празднуют у Кевина. И нам туда. Отмечаем у Кевина? Я думал, ты в Испании. Я был там, но я же не мог пропустить юбилей цыплят. Папа. Как ты тут? О, ужас. Прошу прощения. Я была в хлам. Кто это? Пап, это Энди Гарсия. Моя коллега по работе. Это твой отец. Да, она наглоталась таблеток и столкнула меня в яму. Очень неудобно. Я была не права. Гарсия? Испаночка? Так, нужно да, ехать. Мои предки из Севильи. Так. Вы шутите? Пап, надо я ехать. Я только из Севильи учился. Пошли. Фламенко. Увидимся, Энди. Неужели? Пап. Что? Ну, я должен с ней станцевать. Ее предки из Севильи. Пап, сейчас. Нет, пап, я уезжаю. Катер. Олей! Мой отец талант. По темпу танца судят о любви, о вечности партнера. Адьос, папаши. Адьос.